До того, как я начну, вот такую вот предысторию расскажу своей жизни, почему я не очень адекватно относился к прямым продажам. Вот знаете, у нас сетевой маркетинг, прямые продажи у меня раньше ассоциировались с тем, что у нас в Мариуполе офис там, в Киевстаре, это такой большой оператор связи, он, он солидный такой этот офис, мы там занимаемся торговой деятельностью, мы трейдера, торгуем. И вот к нам приходят люди, которые являются вот сотрудниками прямых продаж. Это они продают духи, книжки, знаете, как продают, да? Вот ты что-то так делаешь, ты сосредоточен, сконцентрирован, и он приходит. Здравствуйте! Вам нужны духи? Нет, не нужны, закройте до свидания. Нет, вам духи нужны. Если они нужны вам, они нужны вашей жене. Как? Не нужны вашей жене? Они нужны вашей теще. Они по такой дешевой цене. Они такие классные и вообще... Как вы не понимаете, что они вам не нужны? Да не нужны, мне ваши духи нужны. И вот это вот продолжается там минут 15, 20, он уходить не хочет, ты его уже берешь, ну ты выводишь, его, говоришь, Андрей Викторович, з -з -з зову своего а, также коллегу, говорю, Андрей Викторович, ну выведи, пожалуйста, его. Нет, он говорит, нет, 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 подожди. Андрей, Потом он начинает приставать ко второму, да, вот он к Андрею Викторовичу зацепил, и тоже ему втирает вот про эти духи, да. Поэтому создается такое вот впечатление, вот у этих сотрудников, у меня был такой миф, да, что если я работаю в прямых продажах, да, или сетевой маркетинг, то это вот такое вот навязчивая продажа, это то, что нельзя назвать вообще, и неправильно назвать изначально продажи, и, ну, люди не очень правильно это все воспринимают, потому что... Они, приходя здесь на презентацию, они думают о чем? Они думают, что дадут им как раз такое задание. Вот тебе надо брать вот эти вот книжки, коробки, еще что-то, идти и продавать. И вот точно так же открывает двери офиса и говорит, ну все, сейчас я тебя порву, сейчас я тебя продам. Да? И вот такая вот продажа в лоб, на самом деле, она не является правильной грамотной продажи, потому что все, что мы в жизни делаем, мы делаем продажи. Только вопрос в том, кому продают. Продаем мы или продают что-то нам. Да, Вот этот момент всегда важен. Вы себя в какой-то момент останавливаете и ловите на мысли. Вы, вы покупаете сейчас или вы кому-то продаете, да? Вот здесь важно. Если вы осознанно можете этот процесс контролировать, потому что и то, и то это на самом деле хорошо, но вы должны этим процессом управлять. То есть вы должны быть хозяином вот этого процесса. И вот мы как раз вернемся к первому этапу, самый начальный этап нашей работы с предложением инвестиционного, в принципе, любого делового предложения. Он заключается в том, чтобы на самом первом начальном этапе как раз познакомиться. Может быть, кому-то это будет ну, немножко непонятно, неадекватно, да, потому что... Но ну, вы правильно, особенно новички, у них какая задача? Вот они только услышали о компании Word, вот только услышали, у них случилось такое, особенно о том, что энергетика есть, сейчас 100 панелей пойду продам. Увидел первого человека на джипе, он джип свой открывает, как вот у нас было, да, он человек подбегает к нему и говорит, ну что, вам энергетические панели нужны сейчас я вам этих панелей. Вот реально такие люди у нас среди партнеров есть. Вот, и, ну, соответственно, что он продаст ему? Вообще в тот момент, как вы думаете, человек готов купить что-то, когда он садится, там, ну, направляется куда-то, ему что-то надо сделать, вот, а он бегает партнеру и начинает ему вот, соответственно, давать абсолютно ненужную для себя информацию. Да? Поэтому вот первый самый главный этап, на самом деле это очень главный этап технологии, это знакомство с инвестором. И вот у нас на предыдущем тренинге, да, были, у нас сложилась такая ситуация, что у нас уже есть контакты вот этого человека, вот этого солидного мужчины, который, да, вот конечный, да, кому он предлагаем, В первоначальном этапе мы делаем следующую штуку. Мы берем, набираем этого человека и представляемся следующим образом. Здравствуйте, Иван Иванович. Меня зовут Павел Фильянов. Я представляю компанию WordGen. Мы только начинаем работать на рынке вашего города, и мы, зная о том, что вы человек очень серьезный, очень солидный, хотели бы завести с вами добрые деловые контакты и хотели бы познакомиться, потому что, безусловно, мы должны знать друг друга. Когда у вас есть время для того, чтобы мы с вами встретились и познакомились. Ну и, соответственно, в этот момент у нас назначается встреча. Ребят, работает этот диалог на 95%. Очень мало людей отказывается, то есть нет никакого предложения, нет никакой продажи. Наша задача просто прийти к человеку, встретиться с ним и познакомиться. То есть мы с вами делаем простое, очень элементарное такое утепление контакта. Мы создаем... Взаимоотношения мы создаем, начинаем создавать историю взаимоотношений с этим инвестором. Вот в тот момент, когда он нам говорит, да, мы, соответственно, с вами готовы встретиться, готовы познакомиться, мы назначаем встречу. Как вы думаете, мы едем на встречу или приглашаем инвестора к нам в офис? Ну, 99% вы поед... вам назначат встречу где-то. То есть, соответственно, на его территории мы спрашиваем, когда, где бы вам было удобно встретиться, это всегда будет в офис, это будет ограниченный вариант, ну да, варианты по местам. Ну и следующий слайд. А, да, в, модели, в модели диалога, представления. обратите внимание, что очень важно представляться, называя компанию. То есть не надо делать представление, которое связано там, ну я не знаю, вы знаете, у нас есть инвестиционное, нет, у нас к вам есть интересное предложение, ну и тогда, ну то есть вот это вот в данном случае для знакомства не надо, нам нужно конкретное имя, нам нужно представляться, следующий, и э, тут у нас также э, обязательно мы называем наше имя, отчество. Может, э, фамилия, имя или фамилия, имя, отчество. И обязательно надо запомнить имя, отчество инвестора, да? Нашего. У меня была недавно такая ошибка, которую я себе не простил. Вот, вот реально не простил. Это уже не, не связано с продажей про, проекта Energy в другом направлении. Вот, была такая ошибка у меня, ребят. Захожу. Э, там одному из начальников нашего Горэнерго Мариупольского. Вот. И помню, что его зовут Роман Игоревич. И захожу к нему, здравствуйте, Роман Игоревич. Ну и начинаю его просить то, что мне соответственно там надо договариваться. Да? А его бедного всего аж перекосило, ребят, вот реально думаю, что его перекосило. А напротив его, ну типа как секретарь, как менеджер, говорит, его зовут не Роман Игоревич, а Роман Егорович. Вы понимаете, что у меня произошло в этот момент? Я не смог получить ту справку в установленные сроки. Соответственно, он мне назначил по полной процедуре там, обследования, чтобы этот объект пробить. Ну и, соответственно, все. Вот одна моя ошибка, она определила то, что, в принципе, это был уже не успех. Поэтому в бизнесе очень сильно важны детали. И вам ни в коем случае не дай Бог ошибиться в имени, фамилии, отчестве человека. Вот это вот инвестор. Вот. Идем дальше. С вами мы приехали на встречу. Встреча у нас с вами, которая, опять же, да, она у нас знакомство, на самом деле, да? Вот эта встреча, с деловым человеком оптимальная ее продолжительность составляет 15 минут, либо у нас там звездочка будет на самом деле, потому что у нас бывают инвестора, которые любят продолжительные встречи, но обратите внимание, что в данном случае у нас должна быть инициатива от инвестора о продолжительности встречи, да? Почему? Потому что в основном на 90% это деловые люди, у которых времени мало. Если нам с вами назначили на 11, во сколько мы должны прийти к человеку? Без 10. Без 15? 11. У него нет времени. Без одной минуты 11. Без двух минут 11. Ну, то есть раньше не надо, потому что это не будет вовремя. Здесь важна пунктуальность опаздывать тоже нельзя, соответственно, потому что вы используете. Так вот, если на 11 нам назначено, вот как раз плюс, вернее, минус минута, минута, две минуты буквально, да, мы сразу заходим в его.